Лещенко. Бродишь, мой супруг. Ты мне клялся, я к застолью все закупки сделаю, а на столе у нас с тобой да только скатерть белая. Тук-тук-тук-тук. Мне пришла идея вдруг. Год змеи встречать мы станем не застольной прозою. Мы с тобой под елкой тяпнем, там же и поползаем. Тюк-тюк-тюк-тюк. Ох, отбился ты от рук. Утром ты ушел за елкой, а вернулся вечером без нее, но весь в иголках и фингал отсвечивал. Тук-тук-тук-тук. С этой елкой столько мук. Тратить деньги нету толку, есть идея лучшая. Разодета ты как елка и к тому ж колючая. Тюк-тюк-тюк-тюк. У плиты весь мой досуг. Если любишь в самом деле, ты б мне отдых предложил. Мне не надо куршавеля, ты б тарелки мне помыл. Тук-тук-тук-тук. Все курорты лишь от скук. Муж в Крыму, жена в Майами, аськами общаются. Как у них, не понимаю, дети получаются. Тюк-тюк-тюк-тюк. Ты совсем пустой бамбук. Подарить на праздник шубу обещаешь много лет. До сих пор даю я дуба от того, что шубы нет. Тук-тук-тук-тук. Вон свекла, картошка, лук. Тот рецепт ты знаешь четко, в блюдах ты искусная. Я куплю тебе селедку, шуба будет вкусная. Тюк-тюк-тюк-тюк. Есть тату у всех подруг. Может сделать эту штуку в виде змейки на руку. Я тебе твержу про руку, шо ж глядишь за пазуху. Тук-тук-тук-тук. Ты прекрасна без тату. На тебя гляжу влюбленно, всюду прелесть девичья. Тут Венера, тут Мадонна, тут квадрат Малевича. Тюк-тюк-тюк-тюк. Завершают стрелки круг. Свой бокал скорей возьми, морда симулянтская. Нам прислал зеленый змей. Водку! Нет, шампанское. Тук-тук-тук-тук. С новым счастьем всех вокруг. Развлекать весь год готовы мы вас два затейщика. Я Наташа Королева. И я Слава Ещенко. А можно я хотел сам дать просто. Такой мужичок приходит к доктору, к психологу, вот, семейный психолог, приходит и говорит: все, я собираюсь разводиться, все с ней, я не могу больше с ней, все, собираюсь разводиться. А семейный психолог: ты с ума сошли, вы что, вы сколько лет вместе, такая прекрасная пара. Ой, я больше не могу. Да что случилось? Она же такая прекрасная, такая замечательная, хозяйственная. Такая, я не могу. Ну что, в чем дело? Она сумасшедшая. В смысле? Каждое утро заходит в ванну и топит мои корабли. С Новым годом! С Новым годом! Дорогие мои, есть такой анекдот. Встречаются две приятельницы.